Привет! Никогда вам не показывали, но сегодня покажем. У нас есть еще классные, качественные шторы. Все виды штор. Здесь, кстати, представлены модели, это частично Турция, частично хороший фабричный Китай, где можно прийти к нам в шоурум и своими глазами не только посмотреть, но и потрогать. Римская штора, классические шторы, жалюзийные шторы от наших партнеров. Приходите, смотрите, выбирайте. Не только шторы, но еще можно заказать подушки.